Ну что, поподробнее про лесенку. В общем, такой вот коридорчик, в который надо было впихнуть лесенку. Что там было в проекте, уже никто не знает и не помнит, и как оно должно было получиться. Ну, какие-то догадки, конечно, есть, но, блин, не знаю. В общем, проект такой, делаем так. Соответственно, ширина коридора 180. Здесь вот тоже ограничение, потому что дверной проем, дальше его двигать уже было нельзя, потому что уже был пропил. Соответственно, там на сантиметров сколько-то вот есть чуть-чуть, но, увы, туда уже все. Значит, вот первое ограничение по вот этой вот ширине. И второе ограничение по вот этой ширине, потому что здесь тоже места немного, и дверь там встала в самый притык, то есть дальше уже просто некуда. И плюс, естественно, вот там дверь, но она довольно-таки далеко, то есть там такая забежная площадка получится довольно-таки хорошая. Ну и начали, естественно, с проекта. То есть все это на бумагу, все размеры. Ширина 180, поэтому заказчиком было решено ширину марша делать 90, чтобы два марша ровно вошло прямо впритык. Поэтому, естественно, глубина площадки вот этой вот переходной, она у нас получилась тоже 90, ну на 180. То есть два таких квадратика. Здесь решено было сделать как бы переходную ступеньку, чтобы лестница была как можно более пологая, комфортная и удобная. Потому что, ну, по стандарту, по нормативу, как бы самая удобная лестница это та, у которой ступенька 30 и подступенок 20. Потому что делать меньше 30, понятно, что нога взрослого человека туда не встанет, это неудобно. Делать подступенок выше, значит лестница будет более крутая, по ней ходить будет тоже неудобно, некомфортно. Поэтому вот как бы те размеры, к которым мы в идеале стремимся. Ну, в общем-то, все это нарисовали, рассчитали, как-то почти в норматив уложились. Единственное, подступенок подойдет не под край самой ступеньки, а чуть глубже, чтобы у нас ширина ступеньки 30, она ну, почти 30 сохранилась. Поэтому как бы нога будет немножко под него заходить. Но с другой стороны это красивенько и довольно-таки такой эстетический вид, ну, приятный. Дальше, после всех этих расчетов, стало понятно, вот здесь вот были лаги потолочные. Ну, почему они там были, тоже никто не знает. Соответственно, вот эти три штуки пришлось выпиливать. И с одной там, вот и с другой стороны, потому что они по-человечески, по-нормальному вырезаны. Никаких там накладок. Но тем не менее. Значит, вот где они были, придется закрывать каким-то декором. Ну, накладкой, вот под имитацию или еще как-то. Но тем не менее. И получается у нас один марш придет сюда, потом площадка, опуск чуть-чуть на ступеньку, опять площадка, и пошел второй марш. Ну, если как бы брать глобально, то понятно, что самая комфортная лестница это бетонная, потому что она крепкая, надежная, тяжелая, не скрипит. Но там есть как бы свои минусы. Во-первых, это колоссальный вес. Во-вторых, сами ступеньки, их тоже придется потом чем-то крыть. Либо там ковролин, либо еще что-то. Потому что если сочетание, например, дерева с металлом или дерева с бетоном, то очень большая вероятность того, что так как дерево, оно ну, почти живое, то есть оно при маленькой влажности оно чуть-чуть ссыхается, даже если ему 100 лет. Влажность больше, оно расширяется, и вот так вот оно начинает играть. Поэтому сцепить его монолитом с бетоном или с металлом, но это очень проблематично. Соответственно, любой какой-то вот минимальный зазорчик, и начинается скрип. То же самое у цельнодеревянных лестниц, только в том случае бывает, если сделаны они не совсем грамотно и не совсем качественно. Тоже бывает скрип. Плюс ширина у нас получается 90, поэтому, а ступеньки стандартные 40 толщиной. И вот на такой пролет обязательно надо ставить 3 тетивы.
потому что иначе пролет очень большой и будет прогиб. Прогиб это, во-первых, ну, небезопасно, во-вторых, это со временем некрасиво, и в-третьих, это тот же самый скрип, потому что ступенька будет играть вот так вот, и она будет стремиться с тетивы сорваться. Поэтому там хоть клей не клей, хоть сколько шурупов не набей, все равно вот люфт со временем появится, и это скрип. Плюс у цельнодеревянных и металлических, в том числе тоже лестниц, и второй минус – это шум. То есть эффект барабана, когда в жестких каблуках или тем более на шпильках идешь по лестнице, по ступенькам, то эффект такой дын-дын-дын-дын-дын. Особенно по ночам там или на веселе, когда или дети бегают, там, ну, собаки и так далее. Поэтому это тоже будем максимально стараться убрать. Но как это сделать, потом позже расскажу, когда до этого дойдем. Металл с деревом тоже, ну, не очень хорошо, потому что сочетание разных материалов вот именно в этой конструкции, оно, ну, не всегда себя оправдывает. Да, это красиво, может быть, но опять же вкусы у всех разные. Ну и так далее. То есть тут и плюсы свои, и минусы свои. Ну, в общем, каждый заказчик решает сам, что ему строить, потому что это его дом, и ему в нем жить. Строитель должен максимально постараться все вот эти идеи со своими замечаниями и, скажем так, комментариями, рекомендациями воплотить максимально качественно. Но про ширину сказал, 90, значит ставим 3 тетивы. Это как бы норматив и не обсуждается. Так же самое, берем хорошую доску камерной сушки 50 на 200. Ну, таких, понятно, что это ГОСТовский размер, таких сейчас нету, но 190 на 45. И саму тетиву не режем, чтобы у нас она была максимально прочной на изгиб. Потому что вот этот вот пролет, понятно, что она будет стараться вот и прогнуться, и поиграть как-то, поэтому вот берем максимальную толщину. А под ступеньки уже вырезаем отдельные элементы, которые намертво к этой тетиве крепим. За счет этого у нас получается максимальная ширина, которая, ну, 3 штуки на 90 пролет, они будут очень хорошо держать. 2 ставить, ну, категорически не рекомендую, и в принципе в норматив это не укладывается, поэтому это делать просто нельзя. Есть вариант, скажем так, если кто-то хочет поставить 2 тетивы и их сдвинуть, чтобы как бы пролет был маленький и плюс получились ушки. Но это тоже нехорошо. Почему? Потому что понятно, что по краю пойдет перила. Перила на балясины на столбы, и они как раз станут на вот эти ушки. То есть крепление будет, ну, совсем нехорошее, не крепкое. Поэтому вот, ну, оптимальный вариант 3 тетивы, и потом это все зашьется. То есть будет красивая отделка, и лесенка будет выглядеть очень хорошо. И плюс еще вот там у нас получится некое подобие такой потайной кладовочки. Ну, чтобы место как бы не терялось, ну и так далее. Ну вот как бы это максимум, который получился. Больше уже тут, ну, никак не воткнешь. Тут полы еще поднимутся, здесь планируется плитка, соответственно, кладем ацеит и на него плитку. Почему не стяжка? Потому что стяжка это минимум 30, и плюс это колоссальный вес. Поэтому ацеит, на него плитка клеится хорошо, и он дает плоскость ровную, четкую и крепкую. И толщина у него всего лишь 10 мм. Берем именно десятку. Восьмерка это ни о чем, но 12 это довольно-таки толстовато, оно тут тоже себя как бы не окупит, поэтому десятка. И делаем такую вот как бы подставочку, то есть вот эта подставка, она у нас скрепит между собой все 3 тетивы, и общим массивом намертво она у нас прижата к полу. То есть это будет держать уже как бы монолитом, вот этот вот кусочек. Потому что здесь доска 25, и на нее ставить тетиву, ну, опасно. Она будет прогибаться со временем, опять тот же скрип появится и так далее. А вот за счет этого мы вот этот хвостик как бы замонолитили, и он у нас будет мертво стоять. Плюс вот здесь вот вшиваемся влаги, которые идут под доской, чтобы не просто к доске шиться, а именно к конструктиву несущему дома. И получается, что вот мы как бы здесь заякорились довольно-таки жестко. Дальше ставим
перемычки под площадку. Почему две? Потому что, во-первых, 200-я доска, когда ее вот разрежешь под углом, понятно, что она больше 20 сантиметров, поэтому получается вот надо ставить две, то есть мы пришли сюда, оперли тетиву, здесь у нас опять ступенька, и вот это мы сделали прямо от стены до стены, намертво туда вкрутившись, то есть ставим некие брусочки и к ним вот так под углом присверливаемся. Ну, я здесь ставил 150-е шурупы, чтобы зайти в брус и к нему как бы прикрепиться. И плюс вот это дополнительный как бы угол жесткости. Плюс 90 сантиметров, поэтому, естественно, ставим перемычки. Здесь ляжет щит мебельный, тоже сороковка, как ступенька. И если делать без перемычек, понятно, что он будет играть, и как барабан это просто будет очуметь, такой там-там огромнейший. Там тоже прихватились. Здесь вот идем крест-накрест, как получилось, чтобы тоже вот эту конструкцию сделать как бы монолитной, и чтобы она стояла жестко. Потому что понятно, что гости приедут, тут 10 человек залетит, и не дай бог это все вот дрын и готово. Хорошо там, если просто отделаются какими-то синяками, а если там еще что-то, ну это караул просто будет. Поэтому вот площадка – это то место, к которой нам приходит два марша. Один снизу, один сверху. Поэтому мы ее делаем ну, просто намертво. Она получается крепче, чем вот сама несущая стена. Но так и должно быть. И, соответственно, здесь, ну, здесь обошлись одной перемычкой, без креста, потому что эта площадка чуть поменьше. И тут то же самое будет выступ, чтобы у нас как бы все ступеньки, они были одинаковые, ну, визуально. То есть тут выступ, и дальше пошли такие вот дын-дын-дын, тоже выступы. И мы пришли на второй этаж, и привет вот туда, куда хотели. Значит, здесь пока не креплю. Почему? Потому что вот здесь будет откатная дверь. То есть лесенка до как вот примерно до сюда, она отодвинется, здесь будет зазор, чтобы эта дверь сюда закатывалась. Поэтому тетиву, естественно, отодвигаем. И ступеньки, которые вот здесь нижние придут, они тоже обрежутся. Будет как бы такой, ну, закаточек. И, естественно, вот здесь вот потом подразумевается, что стены будут шлифоваться и чем-то покрываться, поэтому, конечно, сначала шлифуем стены, потому что потом сюда подлезть охренеешь, и потом уже только ставим тетиву. Вот, в принципе, ну, как бы один из показательных примеров, когда вот хорошо, если там заказчик нанимает работника или бригаду какую-то универсальную, то есть люди делают там либо от нуля под ключ, либо максимально большие этапы работ, а не узкоспециализированных работников или узкоспециализированные бригады. То есть одни делают лестницу, другие полы, третьи стены, четвертые потолки, пятые электрику и так далее. Это накладно выходит потом самому заказчику, потому что, во-первых, эти бригады надо как-то состыковать, чтобы они друг другу не мешались, и чтобы этапы работ были нормально произведены, качественно. Плюс это часто выходит, что какой-то перерасход материалов. Плюс это либо какие-то явные косяки, либо какие-то скрытые дефекты. Потому что вот я сейчас лестницу поставлю, а потом люди, например, другие, если бы пришли вот это все шлифовать, но они бы обплевались, и заказчику, естественно, все бы это высказали. И в каких-то уголках там может быть и недошлифовка, и недопокраска, и, ну и так далее. И вот таких нюансов очень много. Поэтому, естественно, ну, рекомендация это брать либо бригаду, либо работника, который делает максимальный объем работ. И это получается и дешевле, и качественнее. Ну, пусть это может быть, конечно, чуть подольше, но с другой стороны, стройка это, ну, какой-то вот маленький миг по сравнению с периодом всем эксплуатации дома. Ну и надо этот миг как-то вот оптимально для себя пережить и для дальнейшей конструкции, чтобы она была ну, комфортная потом при эксплуатации, а не только при строительстве. Потому что очень многие не задумываются о периоде эксплуатации. Им главное построить быстро, дешево, а потом в период эксплуатации это все вылезет такими и неудобствами, и затратами, и так далее. И вот об этом очень многие не думают, ну а зря.
Ну и что касаемо самой тетивы и самой конструкции. Ну, я делаю довольно-таки просто. То есть есть какой-то чертеж, какой-то проект, который вот по месту, по размерам. Дальше делаем, ну, отправную точку – это площадка. И потом понимаем, как у нас станет тетива и ступеньки. Соответственно, здесь вот прям, ну, либо картон подложить, либо прям на стене рисовать. Вот нарисовал, как она выйдет, э, потом взял тот же самый картон, сделал какой-то шаблончик, как запиливать тетиву. По нему я обычно беру какую-то доску ненужную, там, ну, тонкую, либо там остатки какие-то, переношу на нее, ее выпиливаю, приношу, ставлю, ровно получилось, хорошо. Уже начинаю потом по этому шаблону, уже деревянному, пилить остальные части. И также вот эти треугольнички. Значит, обязательно все места проклеиваем ПВА, либо каким-то клеем для дерева. Это для деревянной лестницы, но это закон. Потому что иначе это скрип при рассушке, при, наоборот, наборе влажности и так далее. Поэтому вот все стыки и потом дальше, что вот будем тут наставлять, обязательно проклеивается даже без вариантов. И, ну вот в данном случае использую монтажные пластины. Почему? Потому что, ну, видим, что вот этот кусочек, треугольничек, он довольно-таки маленький. Скрепляю шурупами, шуруп идет здесь поперек волокон, здесь вдоль волокон. Понятно, что вот это соединение, оно не очень надежное. И большая вероятность того, что даже после склейки вот этот вот треугольничек, он, ну, не дай бог, но может как-то сыграть, либо в сторону, либо так. Поэтому ставлю монтажную пластину. Здесь нагрузка основная вертикальная, и потом, соответственно, она переходит вот в этот вектор. Поэтому пластина будет держать нагрузку на свой вот такой вот продольный разрыв. Но это она держать будет намертво. Вот в таких вариантах, конечно, монтажные пластины использовать довольно-таки удобно. Плюс удобство того, что вот этот элемент вырезал, положил, ну их сразу несколько там вот на земле, пластину положил, закрепил, все, этот элемент встал четко ровно. И потом уже зашился шурупами. А если без пластины, то большая вероятность того, что шуруп под наклоном и здесь под наклоном, вот этот элемент будет играть. Плюс он будет играть во второй плоскости. А пластина его держит. То есть, получается, она нужна и на момент монтажа, и дальше на момент эксплуатации самой конструкции. Все, больше монтажных пластин, монтажных уголков нигде никогда не используем. Ну и внизу то же самое. Самое лучшее крепление для дерева, понятно, что это шкант. Ну, шкант тут не оправдан, поэтому делаем на шуруп, который, в принципе, тоже почти шкант. Площадка, на нее брусок, и тетиву шьем к бруску. Брусок потом шьем к площадке. То же самое здесь. Маленький брусочек, вот они пришиты уже, и потом тетиву шьем к нему. Ну, плюс еще изнутри там подхватим одним-двумя шурупами, чтобы было покрепче, понадежнее. Ну и вот как-то так вот начали. Ну, по идее, вот это заготовки на второй марш. Но первый марш практически готов. То есть по плану сейчас соберем некий такой каркас, настелим какой-то черновой пол, чтобы ходить туда-сюда, потому что здесь вот еще будет окно врезаться. И потом уже после полностью того, как отшлифуем стены, нашьем потолки, когда уже будет довольно-таки чистовая такая отделка продолжаться, тогда уже будем ставить ступени, балясины, перила, будем это все вот обшивать красивенько, стараться. Ну и как-то вот как-то так. По ходу буду рассказывать, как получается.